Всем привет! И сегодня мы посмотрим: стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. В данном раскладе ничего загадывать конкретного не надо. Можете только себя любимую загадать, назвать себя по имени, вслух, про себя кому как удобнее. Ну и задаться тем самым вопросом, что меня такую-то ожидает, что там стучит, что гремит, что дверь откроет и что сердце успокоит. Так, а сегодня мне хочется немножечко поступить не так. Мы, наверное, основную карту будем выкладывать с Ленорман, а дополнять мы будем как раз-таки Таро. Так, давайте расскажите, пожалуйста, карты, что стучит, что гремит, что дверь откроет, что сердце успокоит. Итак, стучит карта Солнца. Во-первых, это яркое позитивное настроение, это удача, это счастье, это радость. Это действительно могут происходить какие-то солнечные события. Это действительно такой позитив и энергетический, и эмоциональный. Да? То есть и здесь, за что бы вы ни брались, с чем бы вы ни сталкивались, в любом случае для вас это оборачивается во благо. Для кого-то действительно может прийти такая крупная прям удача, резко и неожиданно. Кстати, для некоторых из вас можете действительно наблюдать, как вокруг вас радуются люди, либо действительно как очень солнечно, очень много света, очень много тепла. И, конечно, это обогревает, конечно, это радует. Ну, давайте добавлять. Угу. Так, ну давайте разбираться. Во-первых, по девятке пентаклей это самодостаточность, да, то есть это финансовые резервы, это самореализация. И вот все, что здесь касается с этим, да, то есть могу сказать, что да, действительно у вас будет получаться по полной программе. Кроме того, кто-то из вас может себя побаловать. И еще по каким-то причинам вы сейчас будете как в центре внимания, да, то есть за вами могут как-то вот четко, ясно наблюдать. Но то, что вы будете делать, да, то есть людей будет как-то вот в приятном, позитивном контексте, в смысле умилять, да, то есть это вот такое состояние, как я уже сказала, восхищение. Притом вы это делать будете не на показуху, не потому, что хочется блистать в центре внимания, а вы идете по велению души. Кроме того, здесь действительно идет как сочетание и в заработке, так и в самореализации. Все действительно хорошо. Это также говорит о целостности вашей личности, о состоянии гармонии. Кроме того, все-таки по семерке жезлов, да, то есть это борьба, это противостояние. У кого-то вы можете бороться с какими-то препятствиями, которые есть на вашем пути, чтобы дальше продвигаться, чтобы дальше двигаться. Но сразу говорю, здесь нужно время. Но опять же, удача на вашей стороне. Для кого-то по этому сочетанию вы можете ограждать тех людей, лиц, либо те события, которые вам сейчас нежелательны, либо которые пытаются вас выбить из колеи. И опять-таки, да, то есть, во-первых, от того, что вы сейчас это все сделаете, да, то есть вы получите классные плоды и результаты. Но вот только эти классные плоды и результаты вы сможете ощутить не здесь и сейчас, не быстро, а где-то вот приблизительно по срокам месяцев через 6-9. Да, могу сказать, что здесь нелегко, но, во-первых, то, что вы будете делать на позитиве, удача на вашей стороне, да, то есть и от того, что вы делаете, вам это приносит состояние гармонии и четкого такого ощущения правильности. Так надо. Так, это у нас стучит. Теперь у нас гремит. Гремит Луна.
Смотрите, во-первых, по Луне это могут быть какие-то сплетни, разговоры за вашей спиной, это могут быть также перепады немного настроения, да, то есть когда то действительно все светло, прекрасно, позитивно, то где-то вы немножечко можете как начинать сомневаться. Также по Луне это все-таки очень хорошо, четко работающая интуиция, то есть обязательно прислушивайтесь к тому, что она вам говорит, на что она вам намекает. Можете видеть какие-то вещи и сны, которые действительно вам укажут путь, либо дадут какую-то подсказку. Так. И вот, девочки, я не знаю почему, да, то есть вот это вот сочетание Солнце, Луна, да, то есть как-то здесь могут быть для вас равнозначны и довольно-таки активны и день, и ночь, да, то есть у кого-то, кстати, вот это могут быть моменты, когда вы среди ночи будете, скажем так, просыпаться и о чем-то думать, в чем-то тревожиться. У кого-то, кстати, не удивлюсь, это вот, ну, не знаю, как перепутать день и ночь, да, то есть, опять же, для каждого по-своему. Угу. Так, ну, смотрите, во-первых, по Луне это Луна и девятка кубков. Это как исполнение какого-то вашего желания. Но оно может пройти либо в ночное время, либо вы уже в это не верили, да, то есть думали, что нет, этого никогда не случится, этого никогда не будет. Для кого-то это может быть действительно поход в какое-то прекрасное, классное заведение, где за вами ухаживают, не знаю, там кафе, ресторан, да, то есть вот что-то такое. Но тогда это больше вечернее, ночное время, когда, скажем так, уже солнышко у нас зашло. Кроме того, в этот период, когда вы будете где-то сидеть, либо наслаждаться исполнением своего желания, да, то есть вы можете получить еще какую-то весточку. Весточка, с одной стороны, по пажу жезлов, она приятная, но с другой стороны, она тревожащая. Кстати, сейчас, даже совершая какие-то мелкие шаги, с одной стороны, вы уверены, и вы их совершите, да, то есть это уже начало. Но с другой стороны, да, то есть вы как-то сделали, да, то есть и сомневаетесь, а правильно или неправильно, да, то есть нам это дает Луна, либо же это вот как колеблетесь, а надо или не надо, и в итоге бах, и делаете. Притом, смотрите, кстати, у кого-то по пятерке мечей, как ни крути, да, то есть, но может быть состояние какого-то конфликта. Притом, это тот конфликт, который, хочется сказать, начался не здесь и сейчас, да, то есть, а он как тянется почему-то из прошлого, какая-то неприятная такая ситуация, которая вас тревожила, да, то есть и которая, может быть, вас уже выводит вот на это состояние, да, то есть вот сейчас просто головы у всех полетят, сейчас я здесь устрою разнос. Все-таки надо помягче, не стоит так делать, да, то есть потом из-за этого будете сильно переживать. Либо какой-то человек может пытаться вас как выбить из колеи, вывести на вот эти негативные эмоции. Кстати, смотрите. Если вы куда-то пойдете или исполнится какое-то ваше желание, вы начинаете об этом рассказывать, вы начинаете это говорить. Но очень хорошо присматривайтесь, кому вы говорите, да, то есть почему? Потому что по пятерке мечей кто-то может быть явно не рад хорошим свершившимся обстоятельствам у вас в жизни и может начать как чинить какие-то препятствия. Так. Дверь откроет. Так, карта гроб. Ну, смотрите. Я не считаю, что она прям плохая, и не считаю, что она хорошая. Она в большей степени, наверное, нейтральная. Это отмирание того, что было, да, то есть в данном случае, смотрите, у нас по Луне, да, то есть идут тревоги, сомнения, переживания, сплетни, да, то есть и что с этим всем по восьмерке, фу, господи, по восьмерке, по гробу происходит. Это все отмирает, это умирает, это уходит. Этого больше в вашей жизни не будет. Вот этих каких-то воинственных моментов, да, то есть конфликтов, разборок, тоже уже не будет. Это завершение этого цикла.
Так, ну, смотрите, вот здесь все-таки, да, то есть с завершением вот этого цикла, кстати, может быть момент, когда видите, что здесь выбор, да, то есть и хочется вам что-то завершить, и хочется вам что-то закончить, да, то есть и вы принимаете напряженное решение, и очень страшно, и очень вас это мучает, очень вас напрягает, да, то есть где-то, опять же, это вот действительно до состояния таких как бы фобий, да, то есть но, во-первых, двойка мечей говорит, что да, и есть у вас выбор. Вы можете поступить так, вы можете поступить так, но ни то вас не устраивает. Вы понимаете, что от этого легче не станет. Поэтому здесь все-таки совет, да, то есть подождите какое-то время, не принимайте скоропостижного решения, да, то есть придет третий вариант, тот самый, который вас будет устраивать и который не будет вызывать в вас такое состояние фобии, переживаний, тревог, да, то есть у кого-то даже может быть бессонница, у кого-то это может быть момент, когда что-то из вашей жизни действительно уходит, и кто-то может, а я не знаю, куда мне двигаться дальше, да, то есть что мне делать, пойти там направо, пойти налево, да, то есть страшно и туда, да, то есть у кого-то это состояние, нет, я не хочу отпускать вот это то, что есть, да, то есть, а что будет дальше, а будет дальше лучше или будет дальше хуже, да, то есть вообще почему-то вот состояние напряженного выбора, да, то есть вот в этот период вам не будет давать покоя, но вот здесь еще из совета что можно дать, да, то есть, во-первых, не накручивайте себя, да, то есть не все настолько страшно, как вам кажется, да, то есть, во-вторых, давайте не будем забывать, что все у нас проходящее, все уходит, да, то есть и бывает какие-то моменты надо действительно или каких-то людей отпустить из нашей жизни, чтобы дальше пошел расцвет, чтобы дальше все было хорошо. Так, ну и чем сердце успокоится? Карта лилии. Смотрите, прекрасная карта, да, то есть, во-первых, это чистота, это искренность, это благородство, это ваша прекрасная, хорошая репутация. Притом не просто так, а за вот этот пройденный период, этап. У кого-то, смотрите, хочется сказать, что вы чем-то загоритесь, удача действительно будет на вашей стороне, но прежде чем вы пройдете от пункта А в пункт Б, вам придется пройти какую-то череду сомнений. Где-то ваши планы будут изменены, да, то есть что-то вы можете по пути терять, да, то есть, но, опять же, во-первых, этот путь вы пройдете крайне благородно, во-вторых, от того, что вы сделаете, ваша репутация станет как-то, вот люди на вас по-другому будут смотреть, да, то есть они действительно как зауважают. Я не говорю, что сейчас вас никто не уважает, да, то есть, но это будет еще больше уважения. Кстати, вот для кого-то хочется сказать, что через вот этот пройденный путь вы можете как познакомиться с какими-то благородными людьми, которые будут относиться к вам с уважением. Притом, когда я говорю людьми, наверное, даже здесь в большей степени с одним каким-то, да, то есть королем пиковым. Как бы король пиковый нам намекает уже на то, что человек может быть при каких-то должностях, при каких-то там инстанциях, да, то есть не просто так эта личность, это уважаемая личность. И вот здесь он будет оказывать вам какую-то свою, может быть, как помощь, поддержку, либо благосклонность. Так, ну, давайте продолжим. Смотрите, во-первых, почему-то хочется сказать, да, то есть пройдя, опять же, вот это все, мало того, что ваша репутация становится выше, во-вторых, вы, разбирая что-то одно, получится, как сделаете два дела одновременно. Либо при достижении этого вы будете как умело лавировать, находить подход к людям, да, то есть очень грамотно будете понимать, кому что сказать, каким образом сказать. Кроме того, да, то есть все-таки двойка кубков нам говорит о том, что вот это все приводит к заключению какого-то партнерства, союза, да, то есть у кого-то это
союз может заключаться действительно в любви, да, то есть если у вас есть ваша вторая половинка, это как вот налаживание, потепление, да, то есть у кого-то этот союз может заключаться именно в подписании каких-то бумаг, договоров, притом здесь, когда вы это заключаете, вами движет не только какая-то выгода, да, то есть, а душевное единение, горение одним делом, да, то есть, но вот что мне не нравится, по семерке мечей, либо тот, с кем вы договорились, все-таки в чем-то может хитрить, юлить, притом здесь не то, что прям жесткий такой обман, да, то есть, но тем не менее, да, то есть вот вы договорились, но в дальнейшем какие-то договоренности могут быть сбиты. Также вы можете в чем-то, да, то есть, да-да-да, я сделаю вот так, но в обходную сделайте как-то вот хитренько по-своему. Это, знаете, вот как давать обещания, а за спиной крестики мы держим, типа, не собираюсь сдерживать. У кого-то, смотрите аккуратно, за вашим партнерством, союзом может кто-то шпионить, да, то есть может кто-то попытаться выведать какую-то информацию. Ну, естественно, не с честными, не с благими намерениями, а либо чтобы какую-то информацию у вас вытащить, либо как что-то украсть, своровать, забрать себе, да, то есть, ну, от лжеца ничего хорошего не жди. Так что здесь все-таки вам совет, как быть аккуратней. Ну, и хочется мне добавить, да, то есть, а удастся ли вот этому человеку-то нанести вред, да, то есть, удастся ли обмануть. Король кубков. Ну, смотрите, опять же, либо вот хочется сказать, что это будет идти ложь от любимого мужчины, особенно если вот здесь мы будем говорить, вот это для вас отыграется любовным союзом, партнерством. Вот здесь, да, действительно, чувство эмоций есть. В чем-то он вам в любом случае соврет, но потом он заглаживает свою вину, да, то есть все-таки, да, то есть через какую-то хитрость, обман, да, то есть, но, тем не менее, он выходит к тому, что проявляется по отношению к вам, скажем, уже хорошо. Для кого-то, да, то есть вот этого лжеца-обманщика вам поможет выявить некий мужчина, который хорошо, тепло и душевно к вам расположен. Ну, девочки, для большинства хочется сказать, что все-таки либо это ваша вторая половинка в чем-то с вами схитрит, если она есть, да, то есть, либо же, если это заключение какого-то партнерского союза, да, то есть в виде работы, дел, тоже может человек хитрить. Ну, блин, вот это вот сочетание, да, то есть здесь больше как либо это ложь во благо, либо действительно сильно соврет, но потом сильно и исправится. Ну что ж, такой у нас сегодня был расклад. Конечно, я вам желаю, чтобы в вашей жизни было как можно больше светлых, радостных и позитивных моментов. Пока-пока, до новых встреч!